أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. В одной из своих книг Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, написал: «Я благодарен Всевышнему Аллаху за то, что Он даровал мне искреннюю и преданную общину. Я вижу, что члены моей общины очень активно отзываются на мой призыв. Они стараются по возможности опережать друг друга в этом деле, и я вижу их искренность и преданность. Мы много раз видели примеры такой искренности в жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Мы слышали о них в проповедях и читали в ахмадийской литературе. Такое явление мы наблюдаем не только среди членов его семьи и сподвижников. Напротив, это явление имеет свое продолжение в последующих поколениях. И все это является гарантией для сохранения единства общины. Когда Всевышний Аллах ниспослал Хазрату Обетованного Мессии, мир ему, весть о том, что он скоро покинет этот мир, он сразу же сообщил об этом своей общине. Вместе с этим он сообщил общине радостную весть об установлении системы халифата после его смерти. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला से इत्तला पाने के बाद अपने इस दुनिया से रुखसत होने की खबर जमात को दी, तो साथ ही जमात की तसल्ली के लिए अल्लाह ताला से इत्तला पाकर जमात में सिलसिला खिलाफत के जारी होने की खुशखबरी भी दी। चुनांचे в своей книге «Аль-Васият» он написал: «Поэтому не печальтесь из-за того, что я сказал, и ваши сердца не должны волноваться. Для вас также важно увидеть второе проявление могущества Бога, и это будет благотворно для вас, потому что оно вечно, и его цепь не будет прервана до судного дня, и это второе могущество не может прийти, пока я не уйду».
और वो दूसरी कुदरत नहीं आ सकती Когда я уйду, тогда Бог не спошлет вам это второе मैं जब могущество, जाऊंगा которое всегда будет вместе с вами, согласно обещанию Всевышнего Бога в книге Брахине Ахмадия. जैसा कि खुदा का И это обещание не относится ко мне, оно относится к вам. मेरी जात की निस्बत नहीं है Всевышний Бог сказал: बल्कि तुम्हारी निस्बत वादा है «Я дарую победу общине твоих последователей до Дня खुदा Воскресения». फरमाता है कि मैं इस जमात Одним словом, согласно обещанию Всевышнего Аллаха, कह रहा हूं после смерти Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, была установлена система института Ахмадийского халифата. अल्लाह ताला के इस वादे के मुताबिक आपकी वफात के बाद खिलाफत का निज़ाम जारी हुआ और सिर्फ Однако эта система ничего не значила бы, если бы не было любви и искренности в отношениях между халифом и членами общины. खलीफा वक्त और अफराद जमात के दरमियान इखलास व वफा И это может создать только Всевышний Аллах. खुद का Никакие человеческие усилия не способны создать это. ताल्लुक अल्लाह ताला ही पैदा कर सकता है Это и является гарантией единства и развития общины, इस ताल्लुक को и является доказательством того, что Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, был правдивым человеком, और जमात и की что его всегда сопровождала помощь Всевышнего Аллаха. और तरक्की की जमानत यही ताल्लुक है और यही अल्लाह ताला के वादे Все члены общины, как мусульмане Ахмади с рождения, так и новообращенные, как мужчины, женщины, дети, и даже те, кто еще не видел халифа времени, все они любят его. खिलाफत के साथ Они стремятся опередить друг друга в этой любви, и они сразу же отзываются, услышав послание халифа времени. नए आने वाले भी नौजवान भी И эта любовь к халифу времени вызывает у людей удивление. दूर दराज रहने वाले अहमदी भी जिन्होंने कभी खलीफा वक्त को देखा भी नहीं है सब शामिल हैं लेकिन सिर्फ शामिल ये सब लोग जो हैं इखलास व वफा में बड़े हुए हैं और बढ़ने की कोशिश करते हैं Все это является свидетельством того, что Всевышний Аллах всегда выполняет свои обещания. Событий, в которых проявляется эта любовь к халифу времени, очень много. И если собрать их вместе, то их можно издать в виде многих томов. के वादे के पूरा होने की फेली शहादत है और जमात की तरक्की भी इस ताल्लुक से वाबस्ता है जैसे कि मैंने कहा Сейчас я представлю вашему вниманию те чувства, которые испытывали некоторые люди к халифу времени, и они относятся к периодам каждого халифа обетованного Мессии. और ये सिर्फ बातें नहीं हैं बल्कि हजारों लाखों ऐसे वाकयात हैं जहां अफराद जमात इस बात का इजहार करते हैं अगर इन वाकयात को जमा किया जाए तो बेशुमार ज़ख़ीम जल्दें इसकी बन जाएंगी बहरहाल Сегодня исполнилось 112 лет со дня смерти Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. और एहसासात का Однако любовь к нему не уменьшилась и продолжается до сих пор. जमात को खलीफा वक्त से हर ज़माने में रहे और अब तक हैं Противники общины полагали, что любовь к нему исчезнет после его смерти. 112 साल मुकम्मल होने के बाद भी उसी तरह Однако любовь членов общины к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, и к институту Ахмадийского халифата день за днем только увеличивалась. तो समझते थे
Так и должно было быть, поскольку все это произошло согласно пророчеству посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые события в период хазрата первого халифа, обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и редактор газеты «Аль-Бадр» написали: в эти дни мы постоянно получаем письма, в которых члены общины спрашивают о здоровье хазрата первого халифа, да будет доволен им Аллах. Читая эти письма, хазрат первый халиф, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я молюсь за всех людей, которые пишут мне письма». Далее редактор писал: в этих письмах члены общины выражают удивительную любовь к халифу времени. Сейчас я приведу вашему вниманию отрывки из некоторых писем. Хаким Мухаммад Хусейн Курайши пишет: «Однажды я молился со словами: «О Аллах, жизненные нужды пророка Нуха были связаны только с его временем. Однако теперь появилось столько нужд, что они известны только тебе одному. Поэтому прими мои мольбы и дай нашему имаму жизнь, подобную жизни пророка Нуха». Мухаммад Хасан Пинджаби из Мадраса пишет: «Когда я прочитал о том, что здоровье халифа времени пошло на поправку, я сильно обрадовался, и о том, какова моя радость, известно только Богу». Любовь очень удивительная вещь. Мия Мухаммад Бахш, который занимается торговлей в Австралии, пишет: когда вы пишете о состоянии здоровья халифа времени, в заглавии должно быть написаны такие слова, прочитав которые, наши сердца обретут покой прежде, чем мы получим полную информацию об этом. Мы отнесемся с уважением к предложению этого нашего искреннего духовного брата и в дальнейшем будем иметь это в виду. Хазрат Абу Абдулла, сподвижник хазрата обетованного Мессии, мир ему, из Кева Баджва, находясь однажды в обществе хазрата первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: «Хазур, дайте мне какое-нибудь наставление». Хазрат первый халиф сказал: «В моих глазах нет такого дела, которое вы должны были сделать и не сделали. По-моему, вам осталось только выучить священный Коран наизусть». В то время этому сподвижнику было 65 лет, и он стал учить священный Коран наизусть и полностью выучил его. Он не сказал, что не может сделать это по причине своего возраста. मुस्लिम ने फरमाया कि मैं नहीं समझता कोई चीज़ करने की हो और आप करना चुके हों। फरमाया मौलवी साहब, मैं नहीं समझता कोई चीज़ करने की हो और आप करना चुके हों। अब तो हिफ्ज़ कुरान ही बाकी है। चुनाचे हज़रत अव्वल की बात सुन के तकरीबन 65 साल की उम्र में उन्होंने कुरान करीम हिफ्ज़ करना शुरू किया। В период хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, индуисты создали движение Шуддхи, движение для насильного обращения мусульман в индуизм. И в этом же 1923 году, 9 марта, хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, произнес свою проповедь.
Он призвал мусульман Ахмади на свои средства выезжать в такие районы и призывать мусульман не оставлять свою религию. И члены общины из каждого сословия, торговцы, государственные служащие, учителя, с большой страстью отозвались на его призыв. В итоге 1000 душ вновь стали произносить благородную калиму. Однажды в обществе хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, находился уважаемый Кари Наймуддин Бенгали. Он со соизволения халифа времени обратился к нему и сказал: «Хазур, у меня есть 2 сына, Маульви Зилюр Рахман и Матиу Рахман. Сейчас они оба учатся, чтобы получить степень бакалавра. Вчера вы призвали членов общины посвятить свои жизни проповедованию ислама в районе Раджпут. Вы сказали, что там сложились очень тяжелые обстоятельства. Сыновья мне ничего не говорили, но я полагаю, они подумали, что их пожилому отцу будет трудно жить, если они отправятся туда. Однако Бог свидетель, я хочу сказать вам, что я не буду печалиться, если они туда отправятся. Я не пролью ни одной слезинки, если они погибнут, совершая это дело. Наоборот, я буду благодарить за это Всевышнего Аллаха. У меня есть еще и 3-й сын, и я не буду печалиться, если и он погибнет за это дело. И даже если бы у меня было не 3, а 10 сыновей, я бы желал, чтобы все они отозвались на этот ваш призыв». Услышав эти слова, хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и все, кто находился рядом с ним, сказали: «Да наградит тебя за это Всевышний Аллах». В 1924 году хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, совершил турне по Европе. Это было время временной разлуки с ним членов общины, которая сильно обеспокоила их. Начальник железнодорожного вокзала Бабу Сираджуддин написал: «Мой господин находится далеко от нас, и мы бессильны. Если бы нам представилась такая возможность, то мы стали бы пылью у его ног. Я не посещал Кадьян уже в течение 3 лет, однако мое сердце было довольно тем, что я в любое время мог посетить Кадьян и находиться в обществе халифа времени. Однако теперь стало трудно прожить без него даже 1 день. Пусть Всевышний Аллах поскорее успешно возвратит его обратно». Кто создал такую любовь в сердцах людей? Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, написал: «Когда один юноша из Саргоды услышал мой призыв, он отправился в Афганистан, даже не имея паспорта. Он сказал, что он сразу же должен выполнить призыв халифа времени. Полиция арестовала его и посадила в тюрьму, однако он стал проповедовать и в тюрьме. Начальник тюрьмы сообщил, что он стал оказывать влияние на людей, находящихся в тюрьме. И тогда так называемые богословы вынесли фетву о его убийстве. Однако посол сказал, что они не смогут вынести ему смертный приговор, поскольку он является подданным английской колонии. Таким образом, они отправили его обратно в Индию. Спустя несколько месяцев он прибыл в Кадьян и встретился со мной. Я сказал ему, что он совершил ошибку, поскольку были и другие страны, куда бы он мог въехать легально и свободно проповедовать там. Он сказал, чтобы я назвал ему страну, куда бы он мог отправиться. У него была пожилая мать, но он был готов отправиться туда, даже не встретившись с ней. Я велел ему сначала встретиться со своей матерью. Если все молодые люди будут подобны этому юноше из Пенджаба, то мы уже в скором времени сможем изменить этот мир.
Сирии жил один мусульманин Ахмади, адвокат Мухаммад Аш-Шова. Когда Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, был в Лубнане, он был вместе с ним. Он очень сильно любил институт Ахмадийского халифата. Он всегда придерживался правила излагать свои мысли, приводя свои доводы. Но когда ему говорили, что так сказал халиф времени, он говорил, что ему больше не нужны никакие доводы. Одна из наших сестер, Наима Латиф, жила в США, и она сильно любила институт Ахмадийского халифата. И она всегда отдавала предпочтение институту Ахмадийского халифата. Хазрат третий халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, находясь в США, прочитал лекцию о хиджабе в университете. Услышав его лекцию, она сразу же облачилась в хиджаб. В те времена она была единственной женщиной в своем районе, носившей хиджаб. Вот так эти люди подчинялись и проявляли свою любовь к институту Ахмадийского халифата. Они сразу же выполняли повеления халифа времени. Назир Ахмад Самвел рассказывал, в 1974 году противники Ахмадията стали подвергать мучениям Мехр Мухтар Ахмада из Багар-Саркана, который в своем районе призывал всех к Ахмадияту. По этой причине его родственники и другие люди объявили ему бойкот. Но его вера от этого только увеличивалась, и он продолжал свое дело проповедования. В свою очередь и противники еще больше ожесточились против него. Он продал свою землю, намереваясь приобрести жилье возле Рабвы, чтобы он смог продолжить свою учебу в святой атмосфере. Он переехал, взял в аренду землю возле Рабвы и стал заниматься земледелием. При встрече с Хазратом третьим халифом обетованного Мессии, он сказал, что продал свою землю в Багар-Саркана, взял здесь землю в аренду и начал свою деятельность. Услышав его слова, Хузур был немножечко огорчен и сказал, не нужно было оставлять свой район без Ахмадията. После этого он пошел к своему арендодателю и попросил его вернуть ему его деньги, поскольку он больше не будет арендовать у него землю. Однако арендодатель не согласился с этим. Но несмотря на это, Мехр Сахиб не стал ждать сбора урожая и отправился обратно в Багар-Саргану, где выкупил свою землю по более дорогой цене. После этого он снова встретился с Хазратом третьим халифом обетованного Мессии и сообщил ему о том, что он выкупил свою землю в Багар-Саргану. Узнав об этом, Хазур очень обрадовался, и Мехр Сахиб тоже всегда радовался, вспоминая об этом. Однажды Хазрат третий халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, в одной из своих пятничных проповедей сказал: в 1970 году, когда я был в служебной командировке в Африке, местный миссионер организовал программу моего визита так, что это сильно огорчило меня. Я проехал на автомобиле расстояние в 100 миль.
И согласно их программе, я не смог даже пожать руки членам общины, что очень сильно огорчило меня. Я должен был прочитать лекцию, на которую, кроме местных христиан, должны были быть приглашены и христиане из числа иностранцев. Я прочитал лекцию, и после нее мне стали задавать вопросы. Это продолжалось в течение длительного времени. После окончания вопросов и ответов миссионер объявил о том, что из-за нехватки времени пожать руку халифу будет невозможно. Однако среди членов общины были люди, которые видели халифа в первый раз в своей жизни. Они даже не надеялись встретиться с ним потом. Поэтому они не стали слушать миссионера и, оттолкнув его, направились в мою сторону, и они стали пожимать мою руку. В этой толчее и миссионер, и мой личный секретарь оказались бессильны что-либо предпринять. Люди долго держали мою руку и не хотели ее отпускать. Следующий человек заставлял предыдущего оставить мою руку, и этот процесс продолжался очень долго. Члены общины знают об этой любви к халифу. Однако, обращаясь к мусульманам, не Ахмади, я хочу сказать, что люди, проживающие на расстоянии 6000 миль от меня, проявляли такую любовь ко мне не из-за какой-то моей индивидуальной способности, поскольку они не видели меня и ничего не знали обо мне. Эту любовь создал в них Всевышний Аллах, и поэтому они страстно желали пожать мою руку. और वो भी हाथ नहीं छोड़ता था, फिर अगले आदमी को यही करना पड़ता था। तो बहरहाल फरमाते हैं बड़ी मुश्किल से हम वहाँ से निकले। फरमाते हैं गैरों को बताने के लिए कि अपनों को तो मैं नहीं कह रहा, उनको तो पता है जो ताल्लुक है खिलाफत का और अफराद जमात का। उन लोगों को बता दूं कि मैं इतना अहमक नहीं कि मैं ये समझने लग जाऊं कि मेरी किसी खूबी के नतीजे में 5-6 हज़ार मील दूर मेरी इस किस्म की मोहब्बत उन लोगों के दिलों में पैदा हो गई कि जिन्होंने मुझे कभी देखा न था, मेरे हालात ही ज़्यादातर जानते थे लोग, वो भी इस तरह टूट कर मुसाफे के लिए आगे आ रहे थे। ये मोहब्बत अल्लाह ताला की पैदा की। Затем наступила эпоха Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, сказал: духовное преобразование, которое произошло в Африке, произошло только благодаря жертвам прежних миссионеров. Теперь там можно увидеть такие преобразования, которые раньше человек не мог даже себе представить. 3 влиятельных в своей стране мусульман Ахмади сказали мне, что их народ так сильно любит Ахмадият, что мы не можем даже представить себе это. Один человек, я считаю неуместным сейчас называть его имя и страну проживания, сказал мне, что ему непонятно, что сейчас происходит. Он даже не мог себе представить, что его народ так сильно полюбит институт Ахмадийского халифата. Согласно его словам, он не видел проявления такой любви ни к одному человеку. Да, некоторые люди проявляют такую любовь к своим мирским правителям, но в том, что люди проявляют такую любовь к институту Ахмадийского халифата, нет никакого нашего влияния и усилий. Такую любовь из небытия создал сам Бог. जो कुछ हो रहा है गैब से हो रहा है और हैरत अंगेज तरीक पर हो रहा है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से सारा कुछ पैदा कर। Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, сказал: я сообщил членам общины в Пакистане о некоторых ошибках, которые они допустили в связи с просмотром не вполне приличных видеофильмов. В своей проповеди я сказал, что эта скверная привычка среди народа способна испортить нравственность, и она может стать основой для разрушения мира в семье, и супруги могут потерять доверие друг к другу. Поэтому не позволяйте этим привычкам проникнуть в вашу среду.
दरारें पड़ जाएंगी। После этого я стал получать такие письма из Пакистана, что, читая их, мое сердце простиралось вниз перед Всевышним Аллахом. Люди, имеющие такую скверную привычку, писали, что раньше они поступали так, но теперь благословение Всевышнего Аллаха заключено в том, что они являются членами нашей общины. И они написали, что мое послание дошло до них, и они избавились от этой скверной привычки и выбросили ее из своих домов. Вот таким является дух повиновения членов нашей общины. И такой истинный дух повиновения не может быть создан каким-то лжецом. Затем наступил период моего халифата. В 2004 году я совершил служебную поездку в Нигерию. Эта поездка не была запланирована заранее, но когда мы прибыли туда, я понял, что я обязательно должен был приехать туда. Недавно у них прошла Джальса Саляна, ежегодный съезд общины, и в нем приняло участие большое количество людей. Но когда они узнали о моем прибытии, они в очередной раз приехали туда издалека. Моя встреча с ними должна была проходить 2 часа, и ради встречи со мной собралось 30 тысяч мужчин и женщин. Они были искренними до такой степени, что их искренность выражали их лица. Эти люди никогда не встречались с халифом времени лицом к лицу. Мы были удивлены, видя эту их любовь ко мне. А перед нашим отъездом на их лицах можно было увидеть следы печали и любви. Во время последней коллективной мольбы некоторые из них стали рыдать. Наши противники из числа так называемых богословов хвастаются тем, что уже закрыли наши миссионерские дома, и что некоторые еще не закрытые миссионерские дома скоро будут закрыты. Однако кто-то должен спросить их, если это так, то почему искренность проявляется на лицах этих людей? Наше телевидение уже начало показывать эту искренность на лицах людей. Мы видели это своими собственными глазами. Это результат закрытия наших миссионерских домов. Наши противники всегда напрасно хвастаются. Видя таких искренних людей, наша вера только увеличивается. क्या ये मिशन बंद कराने का नतीजा है? बहरहाल इन्होंने तो अपनी बड़े मारनी है, मारते रहें, लेकिन ये बातें हमारे ईमान को मजबूत करती हैं. В 2008 году я совершил служебную поездку в Гану. Там община купила 600 гектаров земли и впервые на этом месте провела Джальсу Саляна, ежегодный съезд общины. Раньше на этом месте была птицефабрика. Они переделали фабрику во временное жилище. Там было очень тесно, но ни один человек не жаловался. Некоторые из гостей были весьма состоятельными людьми. Некоторые из них были бизнесменами, учителями, и им не досталось места для ночлега, но они устроились под открытым небом. Обычно жители Ганы очень терпеливы, но в эти дни они проявили особое терпение. Кто-то спросил людей, которые остались ночевать под открытым небом: «Вам, наверное, неудобно ночевать таким образом?» Они ответили: «Наоборот, мы очень рады принимать участие в том собрании, в котором принимает участие халиф времени. Что касается трудностей, то они временны».
Очень большая делегация в количестве 3000 человек прибыла туда из Буркина-Фасо. Некоторым людям из этой делегации даже не хватило пищи. 300 молодых людей приехали туда на велосипедах, проехав 1600 километров. Я сказал миссионеру, чтобы они извинились перед теми, кому не досталась пища, но когда миссионер стал извиняться перед ними, они сказали: «Мы уже обрели то, ради чего мы сюда приехали, а что касается пищи, то мы и едим ее каждый день. Сейчас мы обретаем ту духовную пищу, которой у нас нет возможности употреблять ежедневно». На момент моей поездки туда общине Буркина-Фасо исполнилось 15 лет, а теперь ей уже 30 лет. И они очень сильно развились в своей искренности и любви. Они были до такой степени бедны, что у некоторых из людей не было запасной одежды. Они целую неделю ходили в одной одежде и в ней же уехали. Они копили деньги, чтобы принять участие в Джальсе Саляна, посвященной столетнему юбилею Ахмадийского халифата. Они имели намерение обязательно принять участие в работе того съезда, в котором принимал участие халиф времени. Никто, кроме Всевышнего Аллаха, не в силах создать такую любовь. Молодые люди добирались туда на велосипедах в течение 7 дней. И, конечно, они делали остановки и отдыхали. Среди них были и пожилые люди в возрасте 60 лет, а также 2 подростка, в которым было 14 лет. А когда главу молодежной организации спросили о трудностях в пути, он ответил: «Первые мусульмане принесли много жертв ради ислама, и мы тоже готовы принести любые жертвы ради ислама. Мы хотели создать такую программу, в которой смогли бы проявить свою любовь и искренность по отношению к институту Ахмадийского халифата. Мы хотели показать халифу времени свою готовность пойти на любые жертвы. Когда их спросили о том, как им удалось приехать туда на неисправных велосипедах, Хазур поясняет: у них нет таких велосипедов, как в Европе. Они ответили: да, наши велосипеды неисправны, но наша вера и решимость очень велики. Мы совершили эту поездку в знак благодарности Богу за то, что Он одарил нас институтом халифата. Когда эту новость передавали по телевидению, она вышла под названием «Путешествие из Ваги до Акры в знак благодарности ради Богу за столетний юбилей Института Ахмадийского халифата». Вага – это столица Буркина-Фасо. Акра – столица Ганы. В газете эта новость была напечатана под заголовком «Наши велосипеды не крепки, но крепка наша вера». Эти люди не родились мусульманами Ахмади. Они не являются потомками сподвижников. Они живут очень далеко, на расстоянии 1000 миль. Там нет асфальтированных дорог, там нет электричества. Они приняли Ахмадият несколько лет назад. Но после принятия Ахмадията они проявили пример такой искренности и преданности, что, видя это, человек невольно поддается удивлению. В некоторых местах бедность очень сильно мучает этих людей.
но они обрели искренность после того, как вошли в общину человека, поистине любящего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Их вера и решимость выше гор. Они готовы принести любые жертвы. Они опьянены любовью к институту Ахмадийского халифата. Мы должны всегда молиться за них Богу, чтобы Он увеличил их преданность и искренность. Мы должны молиться о том, чтобы Бог увеличил и нашу искренность и преданность. ऐसी जगहों पर रहने वाले लोग जहाँ पानी बिजली की सहूलत भी नहीं थी, चंद साल पहले अहमदियत कबूल करके फिर इखलास व वफा के ऐसे नमूने दिखाए कि हैरत होती है। बाज़ जगह इनको गुर्बत व इफलास ने बिल्कुल बेहाल किया हुआ, लेकिन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सादिक की जमात में शामिल होकर वो इखलास में पैदा हो गया है कि जहाँ दीन का सवाल पैदा हुआ या जब भी सवाल पैदा हो वहाँ उनके अज़्म चट्टानों की तरह मजबूत है और हर कुर्बानी के लिए तैयार हैं और मोहब्बत से लबरेज हैं। बस हमेशा हमें दुआ करती रहनी चाहिए कि अल्लाह ताला इनके इखलास व वफा को भी बढ़ाए। Иса из Буркина-Фасо принес обет верности в 2005 году. Спустя 3 года он сказал, что только сейчас понял, что он обрел, и насколько он стал счастливым. Он сказал, что он даже не может описать словами свою радость, поскольку сегодня он увидел халифа времени и встретился с ним. Я видел, как у некоторых людей при встрече со мной лились слезы из глаз. Такую искренность можно было увидеть у всех членов общин, которые были созданы недавно. В прошлом году один смутьян по причине одного недоразумения создал смуту среди членов общины. К нему присоединились и некоторые другие люди. Они считали себя мусульманами Ахмади, но не подчинялись системе. Я послал туда миссионера из Мали. Вместе с ним также был и один местный член общины по имени Наваз Сахиб. Они сказали им, что их поведение неправильно, поскольку, с одной стороны, они говорят, что имеют связь с Ахмадийским халифатом, а с другой стороны, не подчиняются его системе. Когда они поняли свою ошибку, они стали писать мне письма с просьбой о прощении. Они говорили, что произошло недоразумение и что они из-за отсутствия должного воспитания попали в ловушку смутьяна. То есть, когда им объяснили их ошибку, они осознали ее и сразу выразили свою преданность и любовь к институту Ахмадийского халифата. Они сказали, что обижались не на систему халифата, а на некоторых руководителей общины. Вот таким является их уровень любви и преданности. Таким было состояние тех членов общины, которые прибыли туда из Гамбии, Кот-д'Ивуара и других стран. Все они по-своему выражали свою любовь. Как я уже сказал, я принимал участие в Джальсе Саляна, ежегодном съезде Ахмадийской мусульманской общины Ганны. Между местом моего проживания и местом проведения Джальсы Саляна было расстояние в 1 километр. Дорога была извилистой, и на обеих сторонах дороги стояли женщины с детьми на руках.
Они учили своих детей здороваться со мной, и их лица источали любовь. На этой юбилейной джальсе Саляна только женщин было около 50 тысяч, и в их глазах можно было увидеть любовь к институту Ахмадийского халифата. Эти люди вовремя совершали все обязательные намазы и молитву тахаджуд. Моя поездка в Нигерию была рассчитана на 2 дня. Мы отправились туда из Бенина на автомобиле. Это было в 2004 году. Поездка туда, как я уже сказал, не была запланирована, но они сказали, что там должно состояться открытие мечети, и было бы хорошо, если бы халиф времени принял участие в этой церемонии. Там собралось много мужчин и женщин. Из-за нехватки времени было невозможно пожать руки всем, но некоторые люди все же успели сделать это. Кто-то из службы безопасности попросил одну женщину отойти, но это очень разгневало ее, и было видно, что она готова оттолкнуть его. Она сказала: «Кто ты такой, чтобы встать между халифом времени и мной?» Вот такой страстной была их любовь. Спустя некоторое время я сказал всем, чтобы они сели и умолкли. Все они, а их количество достигало 100 человек, сели и умолкли. Вот такой является их любовь к институту Ахмадийского халифата. बहरहाल ये उनके जज्बात थे। थोड़ी देर के बाद खैर मैंने उन्हें खामोश होने के लिए कहा और कहा बैठ जाएं। तब जो आंधी वहाँ थे सैकड़ों की तादाद में, वो खामोश हुए और बैठ गए। ये है इनका खिलाफत। Многие думают, что в Америке люди думают только о мирских вещах. Хазрат Третий халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, говорил, что, находясь в Америке, он получал письма с угрозами. Когда люди узнали об этом, к дому, в котором остановился халиф времени, были представлены 2 представителя службы безопасности из числа мусульман Ахмади, и они целую ночь охраняли этот дом. Жители Америки тоже обладают искренностью. Когда я посещал Америку, они тоже выражали свою любовь ко мне. Их делегации приезжают сюда, и здесь они тоже выражают свою любовь. Все это отрицает факт того, что они погружены в мирские дела. Там молодые люди постоянно находились со мной. Они даже не ходили на работу и постоянно находились возле меня. Мне говорили, что некоторые из них только устроились на работу, но все равно пришли сюда. Некоторые из них пришли, даже несмотря на угрозы работодателей, уволить их. जिन्होंने बताया कि हमारी नौकरियां शुरू हुई थीं और जलसे के लिए आपसे मुलाकात के लिए रुख्सत नहीं मिल रही थी, तो हम छोड़कर आ गए नौकरियां। Такую искренность я видел и среди жителей Канады. Будь это Канада или какая-то европейская страна, такой пример можно увидеть везде. Человеческие усилия не способны создать такую искренность и преданность. Несколько лет назад я произнес проповедь в Германии, в которой призвал к подчинению институту Ахмадийского халифата.
Это мое обращение касалось не только жителей Германии, но и всех членов Ахмадийской мусульманской общины во всем мире. Учитывая обстоятельства в Германии, я привел некоторые примеры из жизни местных общин Германии. Но все мусульмане Ахмади всего мира мгновенно проявили свою реакцию на это и выразили свою любовь и полное подчинение институту Ахмадийского халифата. Свою любовь выразили как мусульмане Ахмади Германии, так и всего мира. Некоторые из них написали, что их руководители иногда толкуют мои наставления по-другому, но, иншаллах, в будущем этого не будет. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы они сдержали свое слово, а также пусть сдержат свои обещания люди из других концов мира. Касым Сахиб из Иордании пишет: «То, что Всевышний Аллах создал в моем сердце любовь к институту Ахмадийского халифата, является доводом истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Когда я пришел к решению принести обет верности, у меня возникла мысль, действительно ли община находится на правильном пути с давних пор и выполняет все наставления Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Тогда я еще не знал об институте Ахмадийского халифата. После этого во сне Всевышний Аллах показал мне, что халиф Обетованного Мессии распространяет мир во всем мире, и он является судьей между двумя ссорящимися. Я положил свою руку на вашу руку и поцеловал перстень на вашей руке. В этот момент я почувствовал ваше милосердие, и во мне создалась большая любовь к вам. Эта любовь увеличивалась день за днем. И теперь я хочу обновить свой обет верности. Я выражаю свою неприязнь к тем, кто не подчиняется вам. В Болгарии противники прилагают все свои силы против Ахмадията. Там после долгих усилий была зарегистрирована община, но сейчас их регистрация уже отозвана. Муфти Болгарии предлагает деньги мусульманам Ахмади за отречение от Ахмадията. Однако мусульмане Ахмади, по милости Всевышнего Аллаха, крепко стоят на своей вере. Они еще больше, чем раньше, выражают свою любовь и преданность институту Ахмадийского халифата. 3 человека пришли к одной из женщин Ахмади и предложили ей отречься от Ахмадията за денежное вознаграждение. Но эта мужественная женщина с достоинством сказала им, что Ахмадият является истинной религией. Она сказала им: «Я уже встречалась с халифом времени, и Бог 4 показал мне во сне истинность Ахмадията. Поэтому у меня не возникает даже мысли покинуть Ахмадият». Миссионер из Бенина пишет: «Мы организовали собрание для новообращенных мусульман Ахмади, и в своем выступлении новообращенный мусульманин Ахмади по имени Разак Сахиб сказал: если в мирской системе у кого-то возникает проблема, он сначала идет к главе своего района. Если он не может решить проблему, идут к вышестоящему начальнику. Если и он не может решить, идут к мэру города, затем к премьер-министру, и потом к президенту. Но никто не может быть уверен, выслушают ли они его или нет. Однако система Ахмадийской общины совершенна. У нас есть халиф, который понимает всех людей. От его милости получают пользу все люди, несмотря на их национальную принадлежность и цвет кожи. Благодаря институту Ахмадийского халифата мы уже стали изучать священный Коран, и к нам пришел тот ислам, который принес посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха. Госпожа Деля из Франции пишет: «Я принесла свой обет верности в 2017 году. Я читаю ваше письмо каждое утро, и это письмо изменило всю мою жизнь. Я каждый раз возношу мольбы о том, чтобы Всевышний Аллах сохранил вас и оказал вам свою помощь. Мысль о том, что я должна возносить мольбы за вас, вложил в мое сердце Всевышний Аллах.
После принесения обета верности я стала совершенно другим человеком. Миссионер региона Сан-Мали пишет: «Недавно умер Абдурахман Коли Байли Сахиб из общины Валюю. Перед своей смертью он собрал своих детей и сказал: «Если бы я был молодым, я бы пошел в миссионерский дом, остался бы там и делал любое дело, которое мне поручат». Он завещал своим детям заплатить взносы общине за 2 месяца. Он также завещал им быть преданным по отношению к институту Ахмадийского халифата и регулярно платить все взносы. Амир Сахиб Гамби пишет: «Рахмат Джалю Сахиба принесла обет верности, и когда ей сообщили об уплате взносов, она сразу заплатила 100 даласи. У нее есть маленькая торговая лавка, и она платит взносы больше своих возможностей. Она сказала, что жертвует только ради того, чтобы угодить Всевышнему Аллаху и его халифу времени». इनकी अपनी हैसियत से बढ़कर चंदा देती हैं और कहने लगेंगी मैं तो सिर्फ अल्लाह और खलीफा वक्त के प्यार चाहती हूँ। ये ताल्लुक है और मोहब्बत है जिसकी वजह से मैं देती हूँ और खुदा की खातिर कुर्बानी देती हूँ। Из Таджикистана пишет Изат Сахиб: «Моей матери 72 года, и она сильно больна. Она страдала депрессией и сердечной болезнью. Из-за своей болезни она очень ослабла. Мои родственники отчаялись, услышав разговор врачей о ее болезни. У меня была встреча с халифом времени, и я был уверен, что если халиф времени вознесет мольбу, его мольба обязательно будет услышана Богом. Я написал ему письмо. Хазур помолился и вместе с этим отправил гомеопатические лекарства. Благодаря этому моя мать выздоровела. Сейчас ей 79 лет, и она имеет желание совершить хадж. Все это произошло из-за любви к Ахмадийскому халифату и благодаря мольбе халифа времени. Бог подарил новую жизнь моей матери». Всевышний Аллах показывает такой пример для того, чтобы у людей возникла вера и убежденность. Ради того, чтобы люди узнали о том, что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, является истинным и пришедшим от Бога. Тахир Надим Сахиб ездил в Турцию по служебным делам. Там он посетил дом одного мусульманина Ахмади. Он пишет: «4-летний ребенок хозяина этого дома прильнул к моему уху и сказал, что хочет написать письмо Хазуру, и попросил отвезти его Хазуру. Я сказал ему, что обязательно передам это письмо. Он ушел и, начертив что-то на бумаге, принес его мне. Я спросил его, что он написал. Он ответил: «Хазур, я вас люблю». Я передал это письмо в местный офис общины, и этот маленький мальчик уже получил ответ. По словам его отца, когда он получил это письмо, его радости не было предела. Миссионер из Македонии пишет: «Недавно я был в служебной поездке в Боснии. Там у меня была встреча с одним пакистанцем. Он сказал мне, что в аэропорту Дубая он встретился с одной семьей, у которой была дочь 4 лет. И эта маленькая девочка говорила, что все мы должны совершать намаз и говорить правду. Я спросил у нее, чего она больше всего хочет. И она сказала, что больше всего она хочет поехать в Лондон и встретиться с халифом времени.
Слова этой маленькой девочки произвели на меня очень сильное впечатление от того, что эта совсем еще маленькая девочка имела такое желание. कहने लगी कि लंदन में प्यारे हजूर से मिलना चाहती हूँ। कहता है कि इस बात ने मुझे बहुत गहरा असर छोड़ा कि इतनी छोटी उम्र और इतनी है और इसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश खलीफा से मुलाकात करना है। В интернете есть одна игра, о вреде которой я уже предупреждал. कल बच्चों की ये गेम थी, उस पर जब मैंने रोका, При привыкании к этой игре у детей могут возникнуть дурные привычки. बाज़ दफा आदतें पड़ जाती हैं। Родители выражали свое беспокойство о том, как отучить своих детей от этой игры. बच्चों को हम लेकिन अक्सर वालिदैन ने मुझे После моей проповеди, в которой я предостерег об опасности этой игры, большинство родителей написали мне, что их дети пришли к ним и сказали, что больше они не будут играть в эту игру. तो हम नहीं खेलेंगे और अभी Некоторые дети написали и мне об этом. क्या हम ये खेल अब इतना Они спрашивали, могут ли они некоторое время поиграть в эту игру. कि खलीफा उसके साथ То есть они уже чувствуют, что им нельзя обманывать халифа времени. काम करना है जो खलीफा Они уже чувствуют, что слова халифа пойдут им только на пользу. उसके मुबल्लिग Миссионер Хондурус пишет, मुकामी अहमदी один мусульманин Ахмади по имени Парсиморью столкнулся с разными проблемами. को देखते हुए उन्होंने कहा कि अपने Я посоветовал ему написать письмо халифу времени. Он написал письмо, и, по его словам, все его проблемы стали удаляться одна за другой. हल होना शुरू हो गए По этой причине его вера в институт Ахмадийского халифата укрепилась и возросла. और खिलाफत पे यकीन और एतमाद मेरा बड़ा है। Афари Сахиб из Маракеша пишет, से फारी साहिब हैं, कहते हैं «Мое сердце обрело свет, и я благодарен Всевышнему Аллаху за то, что Он даровал мне наставления. शुक्र है कि उसने मुझे हिदायत दी। Видя вас, я хмелею от любви к вам, хотя я ни разу в жизни не видел вас и не разговаривал с вами». वो गरीब एहसास होता है Несомненно, все это происходит по причине могущества Всевышнего Аллаха и истинной любви. इस बात की यकीनन ये खुदा की ताकत सच्ची मोहब्बत है। Госпожа Иман из Йемена пишет, मसूद फरमाए «Я люблю Хазура больше, чем своих домочадцев. Когда я вижу Хазура, мое сердце обретает покой, и во мне возникает надежда, что все будет хорошо». मुझे Хазрат Обетованный Мессии, мир ему, и вереница Института Ахмадийского халифата, созданная после него, были ниспосланы ради нашего исправления и ради того, чтобы в наших печальных сердцах снова возникла надежда. Мое состояние соответствует словам посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, которые гласят: «О Бог, если Ты недоволен нами, то другие вещи ничего не значат для нас. इसलिए कायम हुई Я молюсь, чтобы Всевышний Аллах причислил меня к тем счастливым людям, которые любят вас, и к тем семьям, которыми вы будете довольны». तो ऐसी है जैसी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Тафик Сахиб из Туниса пишет, ने खुदा अगर «Мы любим вас. नाराज Мы находимся в вашем ковчеге. की कोई परवाह Мы были воспитаны вами. Мы испили воды из родника обетованного Мессии, мир ему. खुशकिस्मतों में से हो Мы уже выполняем свои обещания. Мы не исправимся, если не будем связаны с вами. Мы не любим мирские вещи. Мы обрели успех только благодаря подчинению общине. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность выполнить свое обещание. Мы молимся за единство мусульман. और हज़रत अब्दुल मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के चश्मे से खाया पिया हम अपने अहद पर कायम हैं आपके साथ जुड़े बगैर हमारी इस्लाह नहीं हो सकती हम दुनिया नहीं चाहते सिर्फ ये तमन्ना है कि हमारे बारे में ये कहा जाए कि फलां इस मुबारक जमात की पैरवी की बरकत से कामयाब हो गया Это всего лишь некоторые примеры, которые подтверждают то, что искренность и преданность создает только Всевышний Аллах, и никто не может отнять этого. बस बहरहाल ये चंद मिसालें हैं Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говорил, что мы будем сидеть и смотреть, как Всевышний Аллах выполняет свои обещания. अल्लाह ताला पैदा करता है Пусть Всевышний Аллах одарит нас такой возможностью, чтобы многие из нас смогли увидеть то, как Всевышний Аллах выполняет свои обещания. कि अल्लाह ताला के वादों को पूरा होते तुम देखोगे अल्लाह ताला करे कि इन वादों को पूरा होते देखने की
Сейчас я хочу сделать одно объявление относительно спутникового канала MTA. Всевышний Аллах обещал Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, распространить его послание по всему миру. 27 мая мы отмечали День Ахмадийского халифата, и с этого дня телеканалы MTA стали выходить в эфир по-новому. В связи с этим сначала у нас возникла проблема в США, но я надеюсь, что этот вопрос уже решен. MTA разделено на 8 телеканалов в связи с тем, что оно вещает в разных регионах мира. MTA-1 вещает для жителей Великобритании и Европы. Главные языки на этом телеканале – английский и урду. На этом телеканале будут вещаться программы и на других языках, но только с переводом на английский и урду. Мои выступления в прямом эфире тоже будут вещаться на этом телеканале. Другие телеканалы будут брать материалы у этого телеканала. MTA-2 Европа. Этот телеканал будет вещать для Европы и Ближнего Востока. На этом телеканале программы будут вещаться на урду, английском, турецком, французском, испанском, немецком, русском и фарси языках. Сейчас на телеканале для каждого языка назначено 2 часа времени. Все языки, которые я перечислил выше, будут добавлены в этот телеканал. MTA-3 Аль-Арабия. Этот телеканал будет выходить в эфир так же, как и раньше. Главным языком этого телеканала будет арабский язык. MTA-4 Африка. Этот телеканал будет вещать для стран Восточной и Западной Африки. Этот телеканал будет вещать на английском, французском и суахили языках. MTA-5 Африка. Этот телеканал будет вещать для стран Западной Африки. Он будет вещать на английском языке. Также передачи будут вестись на креольском, хауса, чухи и юруба языках. MTA-6 Азия. Этот телеканал будет вещать со спутников Азия и Азия Far East. Он будет вещаться для Индонезии, Японии, Австралии, Нидерландов и России. Он будет вещать на английском и индонезийском языках. Дополнительными языками будут урду, английский, бенгальский, пушту, синди, сираки, фарси, индонезийский и русский языки. Этот телеканал вещал в таком режиме и прежде, но теперь время вещания распределено уже на все эти страны. MTA-7 Азия. Это HD-канал, который можно смотреть с помощью маленькой тарелки. Он предназначен для жителей Пакистана, Индии, Бангладеш, Шри-Ланки и Непала. Он будет вещать на урду, бенгали и хинди языках. Дополнительными языками будут тамиль, малия-алям языки. MTA-8 США. Этот телеканал предназначен для жителей Северной Америки и Канады. Раньше он вещал в том же режиме, но сейчас были внесены некоторые изменения и было дано новое название. Этот телеканал будет вещать на английском и урду языках. Дополнительными языками будут французский и испанский. В прямом эфире по MTA будут транслироваться следующие программы: Рахе Худа, Аль-Хиваруль Мубашир и бенгальские программы. Все они будут переведены на английский язык. MTA Journal Islam будет транслироваться на немецком языке по MTA-2 Европа.
Программа Horizon de Islam будет транслироваться на MTA-1, MTA-2 Европа, MTA-4 Африка и MTA-5 Африка. Главным языком вещания будет французский язык. Также будут осуществляться и синхронные переводы. Программа Интихаби Сухун будет транслироваться на MTA-1, MTA-2 Европа, MTA-6 Азия, MTA-7 Азия. В целом, все эти телеканалы будут работать в прежнем режиме. Были сделаны только незначительные изменения и даны новые названия этим телеканалам. Пусть Всевышний Аллах благословит эту систему. Пусть Всевышний Аллах даст возможность MTA работать больше, чем прежде. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر